Привет, друзья! Рада вас видеть на канале Фактограф. Сегодня мы погрузимся в мир полупроводников, ключевых компонентов, которые стали основой современных технологий. От смартфонов до компьютеров, от автомобилей до медицинского оборудования. Полупроводники пронизывают все сферы нашей жизни. Но почему именно они вызывают такой огромный интерес и даже конкуренцию среди странами? В последние годы мы стали свидетелями настоящей гонки за лидерство в производстве полупроводников. Страны мира осознали, что контроль над этой критически важной отраслью – это не только экономическое преимущество, но и вопрос национальной безопасности. В этом видео мы разберем, что такое полупроводники, как они работают и почему их производство стало ареной глобальной борьбы. Мы также рассмотрим, какие страны находятся впереди этой гонки и какие стратегии они используют для достижения успеха. Присоединяйтесь к нам в этом увлекательном путешествии по миру технологий, где каждая деталь имеет значение. Но перед этим не забудьте подписаться на наш канал и нажать на колокольчик, чтобы не пропустить новые видео. Поехали! Полупроводники – это кристаллические вещества, химические элементы, соединения и сплавы, которые по способности проводить электрический ток занимают промежуточное положение между проводниками, металлами, и диэлектриками, изоляторами. Полупроводники представляют собой достаточно многочисленную группу веществ. К ним относятся химические элементы – германий, кремний, бор, углерод, фосфор, сера, мышьяк, селен, серовое олово, теллур, йод, некоторые химические соединения и многие органические вещества. В электронике применяются прежде всего кремний, германий и арсенид галлия. Ряд веществ, таких как бор, мышьяк, фосфор, используются как примеси. Простыми словами, полупроводник – это мозг современной электроники. Как вы думаете, что движет работой наших компьютеров и телефонов? Щелкая мышкой, проводя пальцем по экрану, печатая на клавиатуре или говоря в динамик, мы заставляем работать именно полупроводники. Именно они отвечают за поиск информации, осуществление вычислений и оптимизацию электронных устройств. Полупроводники – это огромный список элементов, которые используются в электронных устройствах – машинах, телефонах, ноутбуках, компьютерах, умных часах и так далее. Полупроводниковые элементы ответственны за все. От их работы зависят не только основные возможности наших устройств, но и расширенные. Например, когда мы ведем потоковую трансляцию со своего персонального компьютера, все работает именно благодаря полупроводникам. Современный мир буквально обязан им своим существованием. Полупроводники отличаются от проводников сильной зависимостью удельной проводимости от концентрации примесей, температуры и воздействия различных видов излучения. Они проводят электричество только при определенных условиях. В нормальном состоянии полупроводники проводят небольшое количество тока, но с ростом температуры или под действием света они начинают лучше пропускать электрические заряды. Также проводимость полупроводников меняется при введении примеси. Этот процесс называется легированием. Одна из ключевых характеристик полупроводника – это подвижность носителей заряда, электронов и дырок. Это коэффициент, который показывает зависимость между средней скоростью частиц и приложенным внешним электрическим полем. Подвижность электронов и дырок может быть разной. Еще одна важная характеристика полупроводников – это теплопроводность. Она показывает, насколько быстро и просто можно будет отводить от компонентов тепло, чтобы защитить устройство от перегрева. Без полупроводников были бы невозможны любые современные электронные устройства. Вообще, это сложная тема, в которой очень легко запутаться. Более того, изготовление полупроводников – это не менее сложный технологический процесс, требующий много времени для реализации повседневных функций разрабатываемых устройств. Время изготовления полупроводниковой продукции зависит от ее сложности, но в среднем с момента начала исследований до выпуска готового продукта уходит от 3 до 5 лет. Теперь давайте подробнее рассмотрим основные практически используемые в массовой электронике виды полупроводниковых материалов. Кремний – самый широко используемый ПП-элемент. Незаменим при изготовлении практически любых электронных компонентов, диодов, транзисторов и микросхем. Почти по всем характеристикам кремний превосходит другие материалы. Полупроводниковые приборы на нем могут работать на частотах вплоть до десятков гигагерц, имея при этом низкую чувствительность к температуре и другим видам внешнего воздействия. Германий. До 1970-х годов его применяли для изготовления диодов и транзисторов. Сегодня он используется крайне ограниченно и, как правило, совместно с кремнием.
Например, для изготовления некоторых электронных приборов, работающих на сверхвысоких частотах, а также специальной оптики, стекол и линз. Причиной минимального использования германия стала его относительная редкость и высокая стоимость. Третье место по объему применения занимает арсенид галлия. Из него изготавливают диоды, транзисторы и микросхемы. Электроника на основе арсенида галлия может работать на частотах до нескольких сотен ГГц. Имеет лучшую радиационную стойкость, чем ее разновидности из кремния, что делает его незаменимым в аэрокосмической отрасли. В большинстве электронных устройств используются полупроводники, собранные в транзисторы и интегральные схемы. Благодаря своей способности передавать электричество, полупроводники могут выступать в качестве датчиков, излучателей или их комбинированной формы транзистора. В каких областях их применяют? Во многих. Нам не хватит одного видео, чтобы их перечислить, однако мы выделили 3 наиболее важных области, каждая из которых по-своему демонстрирует ключевые свойства полупроводника. Солнечные батареи. В солнечной панели слой полупроводникового материала поглощает энергию Солнца в виде фотонов и излучает ее в виде электронов, создавая электрический ток. Благодаря таким разработкам эффективность солнечных панелей за последние 20 лет значительно выросла. Светоизлучающие диоды – LED. Для их производства используются конкретные полупроводники – арсенид галлия, фосфид галлия или фосфид арсенида галлия. Различные полупроводниковые материалы, так называемые подложки и различные примеси приводят к разным цветам света от светодиода. Транзисторы – это электронные компоненты из полупроводникового материала, способные небольшим входным сигналом управлять значительным током в выходной цепи, что позволяет использовать его для усиления, генерирования, коммутации и преобразования электрических сигналов. Они могут работать как переключатели или усилители. Эти приборы в основном применяются для выпрямления, генерации и усиления электрических сигналов. Они обеспечивают работу вычислительной техники и радиосвязи. Обычно транзисторы имеют как минимум 3 контакта. Электрическое напряжение или ток, подаваемый на одну пару клемм, контролирует выходной ток через другую пару. Чтобы вам было более понятно, сравните их с садовым шлангом. Положительный заряд транзистора действует подобно выпрямлению шланга, позволяя протекать потоку электронов. Кроме того, полупроводниковые приборы служат основой при разработке и производстве измерительной техники, компьютеров, аппаратуры для всех видов связи и транспорта, для автоматизации процессов промышленности, устройств для научных исследований, ракетной техники, медицинской аппаратуры и других электронных устройств и приборов. Сегодня мир все больше нуждается в полупроводниках. Это обусловлено несколькими факторами, включая растущий спрос на электронные устройства и электромобили, развитие интернета и растущее внедрение искусственного интеллекта. За производство большинства этих микросхем отвечают ведущие производители мирового уровня: Xilinx, Intel, Samsung Electronics, Taiwan Semiconductor Manufacturing Co. Ltd, Microsemi, Lattice Semiconductor, Achronix Semiconductor, FlexLogic и другие. Конкуренция среди этих компаний жесткая, и каждая из них постоянно стремится улучшить свою продукцию и оставаться среди конкурентов. Мир поглощает война чипов, но почему страны борются за первенство в их производстве? Полупроводники – это продукт, необходимый для повседневной жизни и экономической деятельности, поэтому страна, что станет производителем полупроводников номер 1 в мире, фактически одержит верх в экономическом состязании 21 века. Так кто же все-таки является лидером? Сегодня доминирующими игроками данной сферы являются 4 азиатских государства – Япония, Китай, Южная Корея и Тайвань, а также США. Именно предприятия этих стран производят порядка 80% всех полупроводниковых элементов в мире. Тайвань. Бесспорным лидером в мире по производству необработанных полупроводников является эта крошечная восточноазиатская страна. В Тайване сосредоточено около 50% мирового производства полупроводников. Львиную долю занимает одна компания – Taiwan Semiconductor Manufacturing Co. TSMC, которая единолично производит примерно 20% полупроводников в мире. Кроме того, TSMC производит полупроводники для многих других компаний, включая Apple, AMD, Nvidia, Qualcomm и другие. Тайванские чипы можно найти практически в любой современной технике – смартфонах, компьютерах, стиральных машинах, автомобилях, военных и гражданских самолетах и так далее.
Однако еще полвека назад высокими технологиями на Тайване и не пахло. Новая индустрия была построена с нуля. Южная Корея. Южная Корея тоже старается не отставать. В стране находятся ключевые игроки в этой отрасли, среди которых Samsung Electronics и SK Hynix, что являются двумя ведущими производителями полупроводников в мире. Многонациональная корпорация Samsung Electronics функционирует как производитель интегрированных устройств IDM, производящий полупроводники для использования в своих собственных продуктах, а также как литейный цех, производящий полупроводники для других компаний. Полупроводники, производимые Samsung и другими компаниями, включая SK Hynix, на более чем 70 заводах страны являются крупнейшим экспортным товаром Южной Кореи. Япония. В 80-х годах Япония была доминирующим игроком на рынке полупроводников, но огромные изменения в работе цепочки поставок чипов подорвали ее передовое положение. Доля японских предприятий на мировом рынке полупроводников, составлявшая в прошлом 50%, снизилась до 10% и ниже. В настоящее время Япония стремится возродить свою полупроводниковую промышленность. Токио выделил миллиарды долларов США для развития этой области. Большие надежды по возрождению лежат на Rapidus Corporation, компании, основанной в 2022 году для разработки и производства передовых полупроводников. США. Несмотря на то, что США лидирует в исследованиях и разработках, по состоянию на сентябрь 2022 года США производили примерно 10% полупроводников в мире. Цифра значительно уменьшилась по сравнению с почти 40% в 90-м году. Почему так произошло? Компании переместили рабочие места за границу, поэтому производственные мощности добавляются к мощностям этой страны, а не к мощностям США. Но прибыль обычно считается частью экономики США. Китай – это главный мировой потребитель полупроводников, на долю которого приходится около 75% продаж. Однако доля Китая в мировом производстве составляет 15%. И собственных мощностей Китаю не хватает. К 2025 году Китай планирует достичь самообеспечения полупроводниками на уровне 70%. В Пекине понимают необходимость сокращения технологического отставания в полупроводниковой индустрии и вкладывают деньги в ее развитие. Безо всяких сомнений, полупроводники – основа современной электроники, и они останутся таковыми, по крайней мере, еще многие столетия. Полупроводниковые приборы вытеснили электронные лампы и другие классические радиокомпоненты почти из всех видов техники. Именно полупроводниковые микросхемы сделали наш мир таким, каким мы его знаем. Без них мы бы так и не смогли иметь ни персональный компьютер, ни мобильный телефон, ни все те же достижения науки и техники, которые мы используем в повседневной жизни. На этом у нас все, друзья. Спасибо вам за просмотр. Делитесь с нами в комментариях, знали ли вы раньше, какую весомую роль отыгрывают полупроводники в нашей жизни.